Его имя нередко можно найти нацарапанным на школьных партах. Его песни миллионы девочек записывают в свои дневники. К слову, на обложках этих дневников тоже он. Сегодня крупным планом в программе «Русские файлы» Дима Билан. Человек, доказавший своим талантом и трудолюбием, что невозможное очень даже возможно. Он герой. Герой нашего времени. Он не боится сказать какие-то легкомысленные вещи. И это не эпатаж. А Билан, помимо того, что ему абсолютно не чужды все современные тренды, он при этом все-таки музыкант. И он человек, у которого есть свои мысли, свой вкус, свои взгляды, свое желание делать что-то в музыке, сказать свое слово в этой музыке. Кто-то умный просто был дома, он дома телевизор смотрел. Он всегда очень разный. Это во-первых. Во-вторых, все-таки хочу сказать, что голос от Бога, от природы, да, конечно, тоже уникальный. Биография, в принципе, нестандартная. Так, положа руку на сердце. И очень даже неспокойная. Такая скандальная, можно даже сказать. Людям интересно копаться. Ну, посмотрите, западные там таблоиды мало чем отличаются от наших таблоидов. Вот. Личная жизнь звезд, подноготная, грязная бельишко – это всегда было интересно. В детстве Дима Билан всегда прыгал. Или подпрыгивал, да? Чем Дима Билан в детстве занимался? Да, тем же самым, чем и все. Не давал спать в тихие часы никому, всех будил, у всех отбирал еду. Вот. Ну и также художественные всякие вещи со мной происходили. Читал стихи, вот, прилипал зимой языком к железякам всяким. Вот, разбивал нос на горках. Непростой характер много раз помогал Диме в обычной жизни, а в дальнейшем и в карьере. Суровые реалии шоу-бизнеса он начал преодолевать с хулиганской улыбкой на лице, что доказывают его первые клипы. «Ночной хулиган» — это не первый клип, это второй его клип, но первая наша совместная работа. Эта работа для него была такой основополагающей, которая вот его показала всем как действительно артиста, того, кем впоследствии он стал и продолжает быть. Стал хулиганом. Хулиганом. Я вечно боролся за справедливость. Мое хулиганство заключалось в том, что я отстаивал справедливость. Даже в раннем детстве Дима Билан, на тот момент мальчик из Нальчика по имени Витя Билан, был постоянно в центре внимания. А дальше уже как исход этого, это, конечно, некие поругивания меня в дневнике за плохое поведение, и оценки у меня были не очень хорошие. Кто-то шел, потом бум и падал, так ровно, как стоял и падал. Двор, виноградник. Вот. С одной стороны этого дома жили цыгане, напротив жили немцы, слева жили турки, чуть левее и напротив жили кабардинцы. Сюда там из Украины приехали. В общем, такая интернациональная улица. У нас были разные двухсерийные, трехсерийные драки, расписание прям. Там, завтра деремся там во столько. Все. Все, хватит, пусть другой платит. Все, хватит ловить мои мозги. Я помню, у меня появился двухкассетный магнитофон. Я учась в школе, я пошел на кружок. Кружок назывался таким нескромным словом рэп. Я ходил на рэп. В общем, зимой в единственных хороших, красивых кроссовках, которые были вот по щиколку, даже чуть выше, которые я долго выпрашивал у родителей. И, в общем, они у меня на морозе лопались, но мне все равно они очень нравились, я в них ходил. И, в общем, этот двухкассетный магнитофон, где можно было переписывать с одной кассеты на другую, какие-то редкие там кассеты. Я помню, Богдана Титамира слушали, Майкла Джексона, вот, Ace of Base потом уже когда-то пошло все.
И ко мне приходили соседи, и мы на крыльце, я дома учил людей танцевать. Только трудолюбие помогает человеку в этой жизни состояться. И терпение. Потому что в нашей профессии, в нашем шоу-бизнесе, можно так сказать, требуется терпение. Потому что это очень непростой, сложный, а иногда долгий путь. Уже тогда было понятно, что Дима не станет инженером, как того хотели родители. Талантливый и обаятельный подросток, сам еще того не понимая, делал в детстве первые шаги к большой сцене. Тебе нужно заниматься, тебе нужно петь. Это твое. Выбирай эту профессию. Стою за кулисами, и все ближе и ближе мой час расплаты.